Прошло чуть больше получаса с того момента, как пламя загорелось и запустился вентилятор обдува теплообменника. Я за это время вынес датчик температурный на стенку, иначе он от корпуса нагревался и немножко привирал градуса на 3-4, чтобы он был поточнее. Как вы видите, пламя горит довольно хорошо, пилетки сыплются. Пока я готовился к продолжению данной съемки, я вот таким вот скотчем, обычным алюминиевым скотчем для различных мембран и так далее, прикрепил градусник. Обычный оконный градусник, который у меня вон там стоит, вон крепежи остались от него. Снял я у него вот эту вот заднюю стеночку, таким образом, чтобы он практически полностью прилегал к трубе. Не видно, но поверьте, колба с подкрашенным спиртом прилегает к трубе одной стороной полностью. Вот он приклеен этим скотчем, который, в общем-то, не держит особо температуру. Что он показывает? Он, видите, показывает температуру, 49 градусов, пусть даже 50, но не максимум, то есть не ушло за шкалу. И это я не привираю, ничего не придумываю, это при вас в течение 3 минут снималось. То есть температура выхлопа, даже вот то, что я в первом своем видео, трогая его, я говорил, что это градусов 80, нет, это около 50. Вот, пожалуйста. Действительно, один из оппонентов на форуме мне сказал, что даже 60 рука не терпит. Теперь соглашусь. Значит, дымоход температурой меньше, чем порог терпимости руки. 50 градусов, пожалуйста. Это на протяжении последних 15-20 минут, или может быть даже больше. Так что данный камин... Кстати, пока я говорил и прошло время, порядка 40 минут, нагрелось до 18,5, с учетом того, что датчик у меня стоит вот здесь. То есть на 2,5 градуса температура поднялась в комнате, и это очень ощутимо. При входе в дом сразу замечаешь, что стало теплее, значительно теплее. Так что вещь хорошая. Также я попытался произвести замер температуры воздуха из теплообменника. Я не смог прикрепить скотч, это алюминиевый. Держу его вот так, где-то секунд, наверное, 20-30. Но, как вы видите, температура ушла за шкалу и поднялась, если видно. Поднялась, наверное, градусов до, если учитывать, что вот здесь 50, а вот здесь 40. То есть 50, 40. То есть градусов, сейчас я на 50, градусов 70. И продолжает повышаться. Я больше не буду проводить опыты, а то лопнет, не дай бог. То есть температура выдуваемого воздуха составляет градусов 70.